Всем привет! Сегодня день у нас посвящен уборке. Спилили все старые деревья, а также высохшие ветки. И вот теперь их благополучно сжигаем. Вот такой у нас костер. На этом месте мы живем всегда. Здесь у нас так как называемое кострище, пепелище. И уже образовался вот такой холм из золы. Думаю, нужно будет вызывать трактор, заказывать, чтобы нам его сравняли, срезали, счистили. А пока вот все горит.